6 часов утра во вторник, подметая школьный двор, скинул шляпу старый дворник и повесил на забор. Тут его и вызвал кто-то за скрипучие ворота. И как только дворник скрылся, в ту минуту, в тот же миг возле шляпы появился шумный ветер, озорник. Я глядел, глазам не верил. Ветер шляпу снял, примерил. Развихрастый торопыга в ней немного покружил, повертелся в ней, попрыгал и на бревна положил. И опять хотел примерить, только кто-то скрипнул дверью. Да чего же испугался этот ветер-чудачок? Закружился, заметался, завертелся, как волчок. Заспешил, засуетился, поскорей бежать пустился. А потом, довольный очень, за поселком у прудов, в шляпе дворника до ночи прыгал выше проводов.